Здравствуйте, меня зовут Ирина Кирдешева. Я пришла в компанию Биэпик, где продается вот такой замечательный витамин LF8 17 марта. Нас ознакомили здесь с результатами употребления этого продукта. Мы очень заинтересовались, заказали, но пока идет посылка, приобрели еще пакет витаминов, и которые стали пить моя сестра и мой муж в первую очередь. Результаты очень замечательные. У сестры моей получились очень замечательные результаты буквально за месяц. Меня очень беспокоило здоровье моей сестры, и я так рада, что получились такие результаты. У нее стабилизировалось давление, у нее перестали болеть суставы. Суставами она мучается очень давно. У нее прошли отеки. Потом у нее тоже повышение сахара, вот это тоже, я думаю, в норме все будет. Потом она сейчас приобрела подвижность намного большую, чем имела до этого. Результаты моего мужа тоже меня радуют. Он у меня сильно храпел по ночам. И храп это еще был с остановками дыхания, которые меня очень пугали. Сейчас у него буквально вот храп стал вообще намного меньше, намного тише, остановок дыхания меньше. Также появилась работоспособность у него. У нас частный дом, работы много, и вот я, глядя на него, смотрю, что у него энергии намного больше появилось. Потом посвежел на лицо, у него тоже болят суставы, колени. Одно колено у него травмированное, уже больше 30 лет, была операция на мениск. Вот. И видно, как продукт работает в его организме. Он мне периодически говорит, что у него появляются какие-то ощущения в области сердца, какие-то ощущения в области колена. Одно колено у него вообще перестало уже беспокоить, а вот над вторым, видно, идет работа. Потом он мне говорил, что у него что-то там в пальцах, на ногах, тоже какое-то движение. Но я ему сказала, что это, видно, чистятся капилляры. В общем, посвежел на вид, легче встает, с работы приходит уже не такой серый, как раньше, потому что он заканчивает поздно работу, и вид намного свежее. Глядя на эти результаты, меня все это очень радует. И я ждала свою посылку с большим нетерпением. Когда ее получила, мне было самой смешно. Я шла с почты и улыбалась. И вот начала пить, я уже где-то, у меня 5-й день я пью. И сразу тоже говорю, у меня была такая проблема, что я, видно, уже выработала свой трудовой запас энергии. И в последнее время меня мучило то, что я вроде бы и сплю всю ночь, а встаю, вот сейчас похожу, у меня опять сонливость, мне опять хочется спать. Но я хоть на пенсии, но я еще работающий пенсионер. И мне нужно еще работать, поэтому у меня вставал такой вопрос, что мне нужно искать какой-то энергетик, чтобы продолжать работу. А вот когда начала пить вот этот продукт LF8, я очень рада, прямо говорю, благодарна создателям действительно. Вот уже 5-й день у меня действительно энергия, у меня нет такой сонливости, я уже стала что-то делать по дому, у меня уже не это. То мне очень тяжело было себя заставить что-то делать, а сейчас вот у меня уже энергия, я узнаю себя прежнюю. Потом у меня тоже спайки после операции еще до рождения детей, моим детям уже под 40 лет, под 30 лет, за 30, и у меня были спайки. Вот я когда выпила первую капсулу, у меня буквально вот после обеда я начала ощущать, что у меня этот витамин работает именно по моим спайкам. В общем, витамин дает результаты буквально по всем параметрам. У кого я даже удивляюсь результатам своих партнеров, и главное, это очень за короткий срок. Витамин очень эффективный, я всем рекомендую.